Идея, для нас, она сама как не новая. Все игроки, э, даже можно увидеть большинство игроков, которые завершили свои баскетбольные карьеры, становятся тренерами. И в плане подготовки игроков э, это тоже э, как один из элементов тренировки потому что эти ребята сами чему-то уже научились, и чтобы понимать то, что они сами делают, для закрепления самых-самых-самых-самых азов. Сама идея возникла по одной простой причине. У нас сегодня будет играть кубковая встреча Черкасской против Каштана, и как раз попадает время тренировки младшей группы на эту игру, чтобы тренировка не пропадала, я вчера старшим дал ребятам задание, чтобы они написали конспекты по четырем основным видам баскетбольной техники. Это по трейвингу, по передачам, по броску двойному шагу и по защите. Какие-то простые наработки, элементарных действий для начинающих ребят. Пришли молодые ребята 2005 года и самый младший 24 мальчика 2008 и был один 2009 года.